Вчера мы были свидетелями одной из величайших событий, которое было рассказано пророками обрезания Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. И было наречено имя Ему Эммануил, то есть Спаситель мира. Сегодня мы уже переступаем в новую черту Божественной билости и благодати. Пройдя 30 лет земного жития в послушании родителям, мнимому отцу Иосифу, Пречистой Деве Марии, которая дала в своей утробе искаться плоти, тела и крови Господа нашего Иисуса Христа, он был и в послушании, как человек, и Богу Творцу Вселенной. Ибо всему так принадлежит быть, и он принимает и исполняет с точностью все предания старцев и Моисея, и, как уже сказано было в Евангелии, был послушанием. Сегодня Святая Церковь возвещает нам уже 30-летний возраст, потому что человек мог только выйти на проповедь в Ветхом Завете, когда ему исполняется 30 лет. И как сегодня сказано в Кандаке, в Прохоре, и в стихирах он идет, направляя свои стопы к реке Иордан, где уже совершается великая тайна от мира сокровенно, но верующим людям открывается, где притеча призывает всех к покаянию и совершает таинство крещения, совершает образ таинства, вернее. Потому что только во Христе Иисусе мы становимся новой тварью. С себя снимаем ветхую одежду и одеваемся в новую, и Он вдыхает нам тот дар жизни, обладать Святого Духа, который получил Адам, дунул Бог дух жизни. Но Адам и Ева не удержались, они захотели быть людьми всеми знающими, но Господь посрамил их, потому что невозможно ветхому человеку Ветхому Сусуду вместить ту Божественную силу и благодать. Если бы мы были всегда с Богом, мы обязательно пришли к тому великому умозаключению, что Господь открывает, как некоторым, как некоторым открыл эту тайну спасения человека василию великому слову, Богослова, Иоанна Златоуста, Григория Богослова и другим великим мужам который достигнул в возрасте духовного совершенства. И Господь даровал такие великие познания, что они возвещают нам тайну спасения. Одним из таких угодников Божьих является преподобный Серафим Саровский. Сегодня мы празднуем память обретения первой и второй его мощей, потому что он предсказал одно и другое, и только человек не всегда понимает, как, так как я сказал. Потому что наш ум загроможден всякими проблемами, неправдами, лукавствами, и он не может достичь того совершенства, которому Бог призывает нас. Будьте совершенны, апостол Павел говорит, как я, а он совершен Христу. Преподобный Серафим жил в 18 веке, родился в Курске, городе. После смерти своего отца мама воспитала его в страхе Божьем с верой и любовью. Когда его сердце горело любовью к Богу, он направил свои стопы к его печерским святыням поклониться угодникам Божьим. Здесь он приложился к мощам святых угодников Божьих, которые были, и направил свои стопы в Китай в пустыне, где до Сифея преподобная так изнемождила свое тело, что люди не могли понять, мужчина ли это или женщина, это была женщина. И она сказала ему, чтобы он направился в стопы своих соров где от него произойдет великая благодать и спасение многих. Он направился туда и устроил свою жизнь согласно священному писанию. Враг не терпел его подвигу, много приносил ему скорбей, много приносил ему печали, но он все вытерпел и удостоился явления Божьей Матери, удостоился явления самого Господа Иисуса Христа удостоились явления святого апостола евангелиста Иоанна Богослова и святой великомученицы Екатерины, и Божья Матери сказала «Сей от рода нашего». Как, дорогие братья и сестры, приятно слышать, что мы новые творения в Иисусе Христе, что мы род святый, священство Богу, что мы идем от родословной царя пророка Давида, что мы имеем такую возможность нарицать, называться детьми Божьими. И он предсказал и сказал изначально, когда я отойду от этой земной, временной жизни, вы приходите ко мне, говорите мне как живому, я буду слышать ваши молитвы. Но моя кончина последует пожару. И как раз на сегодняшний день Мы с вами знаем из истории, слышала братія, Гар от чего-то дым. И когда скрыли Келию, преподобно Серафиму, он на коленях, читая Псалтир, таким образом он предвозвестил им свое отшествие з земного мира и указал, что он богоугодний Богу. и молитвенник людях, Потому что не сгорело ни келья, ничего другого, только возвестил. Потому что часто бывает, что мы не посещаем своих старцев, если посещаем, то только с интересом, кто будет, какие будут блага и тому подобное. Похоронив его, и он еще ответил, сказал такие слова. Я прославлю того, то прославит меня. Император Николай, II на обретении мощей был и нес эту великую святыню, можно сказать, и так и есть. И впоследствии в 2000 году, когда вторых набрели мощи, преподобно Серафима Саровского был прославлен и император. Как дивен Богу святых Бог Израиля. Я могу искать из своей жизни много примеров, как спасал и до сегодняшнего дня обращаюсь. Прошу преподобного Серафима Саровского помощи и заступничества, и он, поверьте, истинно отвечает. Передаю слова блаженнейшего митрополита Владимира, когда мощи передавались, а ты не передавались советской безбожной властью, первый был обретен, принесен, в ковре завернутый, и Осав, епископ Белгородский, На с вами земля. Раскрыли и увидели надпись Сераф... Иосам Белгородский. И когда вынесли второй сверток ковра, ковер, и только вскрыли его, и увидели Серафим Саровский и все, кто был и верующие, и неверующие, запели Христос воскресе, и эти слова были предсказаны самим преподобным Серафимом, что в лето запоют Пасху Господню прославит воскресшего Христа. И до сегодняшнего дня, дорогие братья и сестры, исполняются его слова, Его благословения. Конечно, сегодня много чего добавляют люди, которые хотят показать или что-то приписать святому, но мы знаем, что Он стоит у престола Божьего, и Господь слышит, потому что Он милосерднейший, кроткий к людям, которые злословили. Благословил тех, кто Его обижал, когда Его побили в лесу, Он не роптал, долго пролежал, был после сгорбленный, но все равно благодарил, Бога и молиться, чтобы Господь не вменил ему всего греха. Между святыми сегодняшними и раньше прославленными нет никакой преграды. Они такие же. Сегодня Святая Церковь молит преподобного Сильвестра Печерского чудотворца постом и молитвой, затвором пещерах. Он удостоился великой чести. Я думаю, когда преподобный Серафим приходил в пещеры, он преклонялся к этому великому угоднику Божию. Я наведу такой пример. Я, когда умер наш отец Архимандрит Сильвестр, я думал, как назвать одного из моих приближенных, моего подьякона и дать ему имя преподобного, потому что я даю имена в иночестве иных святых, а только в монашестве Тех, которых Лавра воспитала и дала миру. И мне в сердце, в уме Сильвестра, я долго смущался, правда не неправда. И когда бросил жребий и вытащил имя Сильвестра, я дал этому человеку имя Сильвестра, потому что он достойный. Поэтому мы с вами видим, что они не умерли, они живы. Только мы умерли духовно, а живем для греха. А если мы проснемся от греховных звечей обрядов, как сегодня, так везде рекламируют и карты, и зодиаки, безумцы люди, предаются этому лукавству, хотят узнать, что будет с вами дальше, если без Бога погибнете на веки вечные, если с Богом, и покайтесь и согрешения, Господь дарует вам Свою божественную милость. Я когда смотрю вот эти всякие там ролики, заставки, и настолько безумие они предсказывают конец войны, это беда. И люди заходят тысячами туда, но ничего не изменилось. Было и есть насилие от дьявола народом человеческим. Запомните слова Христа, без меня не можете творить ничего. И если мы только обратимся к Богу с молитвой, не устоит никакая плоть. Потому что молитва не имеет границ, не имеет пределов, не имеет времени и часа. Она всегда сильна и действует на благодать Святого Духа. И если мы соберемся все вместе в единый час и попросим Бога милости, чтобы Господь положил преграждение тому злу, которое сегодня есть в мире. Люди замира... умирают от голода, холода, придумывают новые болезни для того, чтобы запугать человека. Потому что дьявол сказал, что коронавирус, никто не вышел даже в храм. Никто не стал на молитву, потому что сказали нельзя. И новые бедствия глядят на нашу землю, на вселенную, потому что слуги дьявола хотят уничтожить верующих людей. Но им ничего не удастся. Созижду церковь мою, и врата ата не удалю я. Потому что ни блаженнейший, ни папа римский, ни патриархи не являются главами церкви, а является Христос. Истинный Бог наш и пускай он высушит моление на грешных и своих великих угодников Божьих, которых он именовал друзьями, а по их молитвах пускай не спасет нам божественным и сил пройти поприще земной жизни и достичь тихой пристани Царства Небесного, где будем славить Отца и Сына и Святого Духа с предчистой Девой Марией, Ir su sėmi, atveju vadyvšami Bogu, ane.